Да, пожалуй, идея неплохая. Записать костер на видео. Ну хотя бы даже фотографию. Потому что костер он довольно-таки индивидуален каждый раз. И можно даже коллекцию фотографий костров. На работе сидишь сделать. и очень в тему посмотреть на костер. Надо как этот, я еще так, можно так записывать, такая рука. Жарится на костре. Нет, оно так кладет ветку. Как в этой, как в компьютерной игре. Ну да. Такая раз. Ай. Чик. Миссия выполнена.